and the charming name Tits and Acid. Нико, мы с Романом нашли одного мудака из людей Пегурина, смекаешь? Они в доме на кореш сквер, мы приглядим за ним. Подождите меня, я уже еду. А Роман что там делает? Там ему не место. Он прикрывает тебя, Раста. Мы оба, смекаешь? Удачи. Давай, чувак, полезай в тачку. Ладно, братишка, этот мудак сейчас внутри. Я следил за ним, смекаешь? Думаю, потом он направится к Пегурина. Мы пойдем за ним туда, сечешь? Спасибо вам обоим, но я не думаю, что тебе тут место, Роман. Это слишком опасно. Ты мой брат, Нико. К тому же, Кейт погибла на моей свадьбе. Я помогу тебе. Черт, ты только погляди. Ты должен держаться за ним, чувак. Твою мать, за нами хвост. Лучше бы избавиться от этих засранцев, пока мы не вернулись к Пегу. Не хочу опоздать. Откуда ты узнал, что он вернется к Пегурину? Да ты сам прикинь, Раста, он носился по городу, будто курица без головы. В любое дерьмо лез, совсем без крыши. Теперь им не скрыться, весь город желает их смерти. В таком случае полагаю, что убив Пегурина, я окажу городу услугу. Этот идиот возомнил себя большой шишкой. Этот парень приведет нас к нему, там мы его и схватим, не сомневайся. Ясно, чувак, мы его догоним. Парень теперь и дня на этом свете не протянет, сечешь? Он покойник, покойник, он связался не с тем Растой. Это он скоро поймет. Куда это он, мать его, направился? Полегче, чувак, он приведет нас к Пегурино, успокойся. Хрен из два тут успокоишься, когда несешься по шоссе на запредельной скорости. За нами гоняются машины, по нам стреляют. Как ты можешь быть таким спокойным? Бросай курить траву, Джейкоб. Обстановка, надо сказать, ни хрена не располагает к спокойствию. Ты сказал, что хочешь помочь, Роман. Ты сказал, что хочешь поквитаться с Пегурино не меньше моего. Так и было. Ну, то есть я и сейчас хочу. Ну, я не хочу умирать. Теперь у меня есть жена, и я должен думать о ней. А у меня теперь нет никого. Ты не прав, брат. У тебя есть Роман, есть Ра. Роман перетрухал только, и все дела. Он сам не понимает, что несет. Мы мочканем этого чудилу. Дадим огня, смекаешь? Чисто конкретно, Роман, скажи. Конечно, конечно, именно так, Нико. Я хочу достать этого парня, но я считаю, что нужно воздержаться от напрасного риска в этом деле. Роман, меньше всего на свете я хочу потерять после Кейти еще и тебя. Просто не представляешь, что бы я сейчас чувствовал, если бы сегодня погиб ты. Но, Роман, я не дам этому куску дерьма уйти. Он приведет нас к Джимми Пегурино. Далеко не уйдет. Думаю, скоро мы доберемся до Пегурино. Ну, хоть Олдер не посмотрим. Я толком не был на этом берегу Вест-Ривер. Точняк, Роман, я и сам в эти края не захаживаю. Тут все не так, как в остальном Либерти-Сити, правда? Я вас не на экскурсию вывез. Если вы не забыли, мы едем за этим подонком и надеемся, что он приведет нас к своему боссу. А потом мы заставим этого гондона заплатить за то, что он сделал с Кейт. Понятно? Да, брат, конечно. Только вперед. Нужно сосредоточиться на нашей миссии и все такое. Ничего, Нико, он скоро притормозит. Я слыхал от своих, что Пегурино вроде залег где-то в северной части Олдерни. А, ну тогда уже что-то. Мы сядем этому парню на хвост и будем надеяться, что он нас не замочит или сам нахрен не разобьется до того, как приведет к Пегурино. Я уже почти готов ко встрече с этим редкостным мудаком. Да, я тоже.
culture, electronic machines, just so you can forget the journey. Какой у нас план, Нико? Джейкоб, вы с Романом оставайтесь здесь, а я и пойду и разберусь с Григорием. Брат, мы с Джейкобом приехали помочь тебе. Что? Вообще-то мы тоже хотим напихать ублюдку, Нико. Джейкоб, лучшей помощью для меня будет сохранить моего брата в живых. Я не хочу потерять еще и его. К тому же, нужно разработать тактику отхода. Я не собираюсь такого дошиваться после того, как меня ждут отправиться на тот свет.
Ах ты, сукин сын! Даже не думай оправдываться! Это целиком и полностью твоя вина! Ты мог работать со мной, и тогда все было бы в шоколаде! Я хотел выйти из игры, а ты грохнул дорогого мне человека! Для тебя все кончено, Джимми! Черт, надо было кокнуть тебя на свадьбе! Дам 50 штук тому, кто замочит этого мудака! Джимми, твое время вышло! Хватайте это мигрантское отродье! Гурино! Замудохался я убивать шестерок! Где ты, Пегорино? Либо я убью Джимми Пи, либо меня вынесут отсюда вперед! Назад я не поверну! Гурино мой! Никто меня не остановит! Никто из вас не сможет помешать мне убить Джимми Пи! Эй, Чумок! You're in my sights! У меня ничего не осталось! Лучше убей меня! Гурино, ты мой! Чтоб тебя, Пегорино! Давай, чёрт! Она тебе ничего не сделала! Никуда вы без меня не полетите! Не уйдешь, Пегорино! Давай, NB, ты сможешь! Залезай, брат! Нико, ты молодцом, Раста! Да уж, успел чудом! Что, бросить меня решили? Чувак, я знал, что ты выкрутишься! Садись за штурвал, у тебя это лучше получается! Ладно, давай прижмем этого парня!
Я чую запах его крови! Осталось лишь выследить его! Точняк, Нико! На этот раз мы его зажмем! Бежать ему некуда! Спасибо вам обоим за то, что помогаете мне! Это ведь не ваша война! Нико, у нас с тобой все войны общие! Мы же семья! Я всегда буду рядом, братишка! Я просто обязан это сделать! У Кейт были чокнутые родственники, но на нее это не распространялось! Она... ее стоило оберегать! Помогая сегодня мне, вы делаете доброе дело! Верно говоришь, Нико! Убьют меня! Братишка, этому чудилы кранты! Держись! Твою мать, твою мать! Ребят, там оба целы. Ништяк, чувак. Подождите, пока я закончу с этим. Я же говорил тебе оставить меня в покое. Я тут отдаю приказы. Я. Паршиво выглядишь, Джимми. Пошел ты. Твою мать. Ну чего она тебе сделала? Мне нужен был ты. Чурка гребаная. Давай, заливай. Хочешь, скажу одну смешную вещь. Не горю желанием. Совет старые кланы. Я знаю кое-кого оттуда. Так вот, они считают, что ты гребаный жирный клоун. Мне плевать. Шутка. Брат! Yeah. Да. Ты сделал это? Really? Правда? Не знаю. Чего сделал-то? Все кончено. Теперь мы сможем зарабатывать деньги спокойно. Думаю, да. Мы победили, чувак. Мы победили. Dogs are hot! Come and eat them! Asshole! I like that the law forces us to smoke outside. What is it?
years of paperwork before they were denied a life-saving surgery because it cost money. Nice one, asshole. Привет, Нико, как ты? Нормально, как твоя семейная жизнь? Да ничего, хотя после такой свадьбы трудно радоваться. Нико, мне так жаль Кейт, не вини себя в ее смерти. Роман, больше винить некого. Я виноват, что не пошел на сделку с Пегорино. Виноват, что сблизился с ней. Я ни с кем не должен был сближаться. Что ты, Нико? Ты вместе со мной и с Мэлори. Мы твоя семья. Мэлори беременна. Если будет девочка, мы назовем ее Кейт. Поздравляю, Роман. Ты будешь хорошим отцом. Let's do it. Thank you. Do you? Yes. Эй, друг, у нас все по закону. Все чисто. Привет, Нико, как ты? Нормально, как твоя семейная жизнь? Да ничего, хотя после такой свадьбы трудно радоваться. Нико, мне так жаль Кейт, не вини себя в ее смерти. Роман, больше винить некого. Я виноват, что не пошел на сделку с Пегорино. Виноват, что сблизился с ней. Я ни с кем не должен был сближаться. Что ты, Нико? Ты вместе со мной и с Мэлори. Мы твоя семья. Мэлори беременна. Если будет девочка, мы назовем ее Кейт. Поздравляю, Роман. Ты будешь хорошим отцом. Скоро увидимся. До встречи. Where to? To Albany Avenue. My life. This is it, compadre. We're here. Даже не думал, что такое может случиться. Представить себе не мог. Кейт, сестренка, она была совсем ни при чем. Паки, мне и так ее жаль. Я был там, пытался ее спасти. Она ничего плохого не сделала. Во всем виноваты мы, братья Макрири. Это мы должны были заплатить за все, а не она. Да, Паки, это ужасно. Я должен вернуться к маме, Нико. У нее больше никого не осталось, кроме меня, и это не так уж и много. До встречи, друг. Это довольно много, поверь мне.